Богдан Сапожніков це головний диригент муніципального духового оркестру. Вони збираються грати джаз. Причому завтра, 20 травня, доброго вам ранку. Доброго, доброго ранку. Доброго утра. Е, джаз сьогодні, мені здається, знову таки отримав друге переродження, другу хвилю популярності. І тому багато і колективів і навіть сольних виконавців ну, знов почали захоплюватися цією музикою. І тим не менше, вас що змусило грати джаз? Ну, этому есть э, небольшая предыстория. Когда э, создавался оркестр, то есть э, он э, с нуля создавался здесь, у Запорожье, и практически мною он был организован и был, состоялся набор музыкантов. И с самого начала организации оркестра я уже знал, что оркестр не будет однозначно просто духовым оркестром, как это было раньше. На <связывая> тильке <связывая> <связывая> Нет, ни в коем случае. Дело в том, что у меня очень богатый опыт работы за рубежом в составе симфонического оркестра, в котором я 27 лет работал. И самостоятельно я очень много объездил стран Европы и Азии и наблюдал картину воочию, что те коллективы, которые играют одножанровую музыку, в любую абсолютно, они недолговечны. Э, то есть только те коллективы, которые э, играют разнообразные, причем э, иногда даже совершенно противоположные своему предназначению программы, только те э, коллективы жизнеспособны. И вот э, поэтому с самого начала организации нашего коллектива я ушел э, от организации именно чисто духового оркестра, а создавал его как многожанровый коллектив, который может играть любую абсолютно музыку, Тож, в одному э, колективі должны быть музиканти, которые професіонально володіють різними совершенно стилями і напрямками. здатні на все, абсолютно тобто на все. Джаз це був просто такий, от сьогодні в мене джазовий настрій, я думаю, що 20 травня краще зіграємо джаз. Ну, отчасти так. Безусловно, потому, что работа, от так. Е, безумовно, тому що наша робота, вона залежить від споросу. Если есть э, спрос на духовую музыку, мы играем духовую музыку. Если это э, э, спрос на оперет, мы играем музыку оперет. Если это латиноамериканская музыка, мы играем латиноамериканскую музыку. Э, и вот сейчас э, в данном случае мы уже... Э, все эти годы играем джаз, потому что музыканты в оркестре э, высокопрофессиональные, которые владеют всеми жанрами, они имеют высшее музыкальное образование. Э, процентов 90 оркестра э, окончили консерватории э, и поэтому. Э, они это знают и умеют э, делать. И поэтому мы убедились, что э, джазовая программа, как вы правильно заметили, она сейчас э, набирает у нас в Украине большие, больших оборотов и э, вновь становится невероятно популярной. И поэтому мы э, сделали и эту программу тоже в том числе. И как мы убедились, джаз. У Запорожжі любят. люблять люблять да, в Запоріжжі. Туда... Концертна програма Граємо джаз 20 травня буде особливою ще тому, що на сцену разом із професійними музикантами, власне, з музикантами муніципального духового оркестру вийдуть ще й учні музичних школ, школ шкіл міз мистецтва. Е, яким чином цей дивний тандем організовували? В все битюю єсні большая предисторія. Э, она... Началась, в общем-то, скажем, не от хорошей жизни. Почему? Потому что э, с приобретением самостоятельности э, Украины э, вдруг э, появилась совершенно другая сторона медали. Это исчезновение э, коллектива художественной самодеятельности. То есть дворцы культуры стали перепрофилироваться, закрываться. Э, художественная самодеятельность э, после 90-х годов практически исчезла совсем. А что такое было художественное самодеятельство, это своеобразное стартовое э, начало или подпитка для профессиональных коллективов. То есть те дети, которые начинали э, себя э, ощущать э, уже артистами маленькими в художественных э, коллективах, они потихоньку вырастали, и те, э, которые, дети, которые хотели стать музыкантами, они потихонечку становились, ими, поступая в музыкальные школы, музыкальное училище и так далее. К сожалению, это все было разрушено, и когда начали уже организовывать профессиональные коллективы, э танцевальные коллективы в частности и духовые, э вдруг все э увидели, что неоткуда брать музыкантов. Те, которые остались у нас в городе, это уже был э, от среднего до старшего возраста, который ну, уже... Детей которые занимались музыкой. Да, самая... да, да. И... Э, то есть проблема очень серьезная, и она уже давным-давно, давно назрела. И, м -м, к сожалению, э, в таком, знаете, У государственном уровне як би, вона не дуже рішається. То ви вирішили на себе То... взяти вирішення цього питання, просто запросили, але це не звичайні діти, це не просто діти з якоїсь музичної школи, це переможці, лауреати, багатьох конкурсів. Да, безусловно. І е, продовжувати. Е, хочу сказати, що ми самостоятельно е, от наш муніципальний духовий оркестр входить в більшому театр, муніципальний театр танця. У нас е, существует два. Коллектива это э, балет и э, оркестр. Вот наш. Его даже сложно сейчас назвать духовым оркестром, поскольку мы совершенно разноплановый э, оркестр, и э, руководит этим э, всем театром танца Лариса Неверова, и вот она, э, в том числе э, среди э, руководителей высшего звена, тоже самое ощущает и давно уже ощущает нехватку э, кадров э, в балет. Uh -huh. Более да да да, которые тоже приходили из самодеятельности. А я э, недостаток кадров э, дух, духовиков, понимаете, и поэтому мы вместе с ней думали, как же выходить из этой ситуации, и совместно придумали э, такие проект, проекты, которые бы привлекали детей, а именно мы ездим с концертами по школам. Сами сделали э, такие познавательные программы, допустим, балет в мире танца. У нас это от рок-н-ролла, э, от на это до рок-н-ролла, духовым оркестром мы ездим по школам. То есть популяризируем духовую музыку и балет для детей. Таким образом, как-то их заинтересовываем в этом. И, соответственно, контактируем с музыкальными школами, э, со школами танцев. Таким образом, и возникнут, вот, в частности, у нас духов, в духовом оркестре такая программа она называлась орбита талантов угу. то есть э, э, дети музыкальные которые учатся в музыкальных школах они имеют возможность играть как солисты выступать с профессиональным коллективом бесплатно что очень немаловажно потому что э, не секрет, что многие дети смущены э, э, платить да. для того, чтобы иметь Конечно, для того, чтобы участвовать в каком-нибудь э, большом конкурсе или фестивале. Там есть существуют определенные взносы, которые очень многие дети не могут э, оплачивать. Поэтому... А, можно они даже талантливые. Талантливы, да. да, да. И вот э, наша задача э, помочь этим детям стать артистами э, при наименьших затратах для их э, семьи, для них самих. Потому что им приходится еще инструменты э, покупать самим. Сейчас их никто не, не выдает. И вот, э, вот эта программа «Орбита талантов» она уже у нас э, больше трех лет существует, но до сих пор дети играли э, с оркестром муниципальным классику в основном, то есть э, классические произведения. А впервые в этом году, почему это необычно, что эти дети переквалифицировались в таких маленьких джазменов. Джаз – це дуже складна, yeah, yeah. це складна музика. І Very для дітей, я, от як думаєте, впори, впораються 20-го числа, вот за, заграти з професіоналами джаз yeah. тут. І оркестру важко, бо yeah, якщо yeah, дитина yeah. буде десь відставати, це всьому колективу доведеться гальмувати Absolutely. чи пришвидшуватися. Абсолютно правильно. Ну должен вам відкрити маленький персональний секрет, що я. Не, не, на самотек это все не, не, не пускай и э, всякой репетиции с оркестром или уже концерту э, предшествует очень кропотливый труд с детьми работа с детьми это я езжу по школам с ними занимаюсь на уроках индивидуально с преподавателями, с пианистками. То есть их готовлю, готовлю тщательно к этому, а потом только выпуская их на сцену. И потом уже оркестр с ними репетирует. Ну, набагато легче, принайм, не точно. Конечно. Ну и надо отдать должное нашему коллективу, оркестру. Они все прекрасно понимают эту ситуацию. И когда мы готовим программу вот такую с детьми, мы вынуждены репетировать в свои выходные дни. Это в субботу-воскресенье, потому что дети, они могут приходить только по выходным дням репетировать mm -hmm. с нами. То есть музыканты жертвуют семьями, жертвуют всем свободным временем, приходят и по выходным дням репетируют с Что за музыка джаз? Ну, какая музыка? Чья музыка э, завтра будет на сцене Палацу культуры Орбита в 18-й не звучать? Э, в основном, конечно, это будет очень качественный, хороший американский джаз. Настоящий американский джаз. Э, э, Дело в том, что наш оркестр получил э, уже изве известность э, не только в Украине, но и за рубежом. И у меня э, очень много друзей. За рубіжом, які з э, удовольствием присилають мені э, настоящие фирменные ноти э, американські, і ми граємо вже настояще, ні не, не какой-то там переділений, какой нибудь там вже придуманий, а настоящий американський джаз, і в тому числі і діти будуть грати теж то саме. Тобто є э, що подивитися, що послухати варто пожертвувати тепер вже своїм часом і піти і послухати джаз, який буде глядачі. Знати, яка наскільки велика робота була. Зроблена для того, аби підготувати такий концерт, і думаю, що не знехнують можливістю побувати там. Дякуємо, Дякуємо вам. вам успіхів і лише вдалих виступів. Бажаємо переходимо до чергової рубрики. Це Еврика, яка сьогодні розказує про те,